Андрей Мединский. Здравствуйте. Стихотворение называется «Баллада о Родине». Как в песне по дороге кочевой качается вагончик голубой, стерня от солнца делается желтой, а в окнах мечутся туда-сюда названия соседних государств с припиской мелким шрифтом. Да пошел ты! Титан коптит у входа в туалет, табличка с надписью «Пророка нет», дымит отечество, дышите глубже, и дым разносится на весь вагон. Сосед-поэт рифмует самогон с отчизной и копченой ножкой Буша. И вот уже серьезный и хмельной, как самурай в казацком кимоно, готовящийся сделать харакири, он вышиванку тянет на груди, и матерное «Господи, прости» проносится в задымленном эфире. И в тот же миг приходит барменталь, он, отрывая жизни календарь, умело препарирует поэта и говорил, что жил и так, и сяк. Причина смерти наперекосяк. Короче, заключение эксперта. Он предлагает пить махровый чай. Мы пьем, в стаканах ложечки стучат. И доктор говорит, мол, обнаружил, что истина растет из-под земли. И люди в украинском усыли ее с картошкой подают на ужин. Я вижу свет в его седых глазах. Я выхожу в черниговских лесах на безымянной номерной платформе. Иду, пока не падаю без сил, и между трех желтеющих осин я замираю и пускаю корни. Спасибо. И следующие два стихотворения я хотел бы посвятить памяти своего друга Влада Клёна. Первое называется «Молитва о поэте». Волхование на крови, воркование голубей, с неба свалится серафим, равнодушно его добей, закопай его, как зерно, и однажды на Божий свет черноземный и проливной прорастет из него поэт. Будет жизнь для него тесна, вплоть до смертных к тебе молитв, да воздастся ему сполна, отрыдается, отболит, и стихами своих стихий, самовольных на краткий срок, он оплатит свои грехи и засветится между строк. Ты храни его и смотри, как пылает он в этот миг, а когда он почти сгорит, ты прости его и прими. Еще одно стихотворение, оно называется «Золотая строка». Непрочтенному мне, непрощенному, грянет сорокауст октября. День, размазанный белым по черному, оторвется от календаря. Но дорогой, как вена распоротой, я вернусь навсегда в этот свет, где в заштатном окраинном городе я с землей остался в родстве. Там, на сонной речушке без имени, скрип уключен и мат рыбаков. Не ищи ты меня, не зови меня из моих перезревших стихов. Там, заросшие чертополохами, пережившие смерть на века, золотая строка Архилохова и моя золотая строка. Спасибо.